Деньги на ветер. Липовая разведка и контрразведка в СССР. На заставке картина знаменитого Васи Ложкина. В 1940 году к посольству Британии в Норвегии неизвестный подкинул папку с документами. В этой папке были все перспективные военные разработки Германии. Кстати, поначалу англичане не обратили особого внимания на этот материал. Далее цитаты из Википедии. Вильгельм Канарис, адмирал, руководитель Абвера, разведка и контрразведка, к концу Второй мировой войны принимал участие в германском сопротивлении, сотрудничая с британцами и спасая евреев из Третьего рейха. Казнен 9 апреля 1945 года. Во время Второй мировой войны Остерханс продолжал участвовать в антинацистской деятельности. Остер передавал за границей информацию о предстоящем нападении Германии на Бельгию и Нидерланды. Будучи куратором кадровой политики Абвера, он способствовал приему на службу в этот орган многих противников нацистов. Участвовал в подготовке покушений на Гитлера. Во Второй мировой войне, например, в Англии и США вообще не осталось германских агентов. Гитлер был беспомощен в принятии решения, не имея никакой информации. Кстати, Гитлер был ушлым парнишком. Он одновременно предсказывал высадку союзников в Нормандии и в Кале, Булоне, Дюнкерке. И это все в Германии, где патриотизм, лояльность и законопослушность превыше всего. А всему причина одна – тоталитарная, диктаторская система государства порождает идейных врагов среди своих граждан. Причем эти идейные враги из самых интеллектуальных слоев общества. Фактически разведка Германии рухнула во время войны. А разведка из Главного управления имперской безопасности, СД, партии в Германии бегали еще в пеленках. Работа разведки – это работа разведки. Чем больше государство выделяет денег, тем должна быть более эффективная разведка. Можно покупать спецагентов в чужих странах, или типа организовать операции по компрометированию будущих агентов и так далее. Учитывая гигантский военный бюджет СССР после мировой войны, разведка имела гигантские возможности, гигантский личный состав. Существовало 3 линии разведки: внешняя разведка, военная разведка и госбезопасность, чекисты. Надо еще учитывать, что многие советские люди, выезжающие за рубеж, автоматически становились разведчиками. Например, ученые были обязаны составлять доклад обо всем важном, что разведали. Хреново разведали, наверняка получат черную метку и больше их не выпустят. Советские люди, особенно молодежь, не обладали объективной информацией о положении страны и мира. Поэтому так называемая присяга не была действительной. Тем более, что присяга принималась не добровольно, а под давлением государства. Те, кто отказывался присягнуть, получали волчий билет, становились изгоями государства и подвергались репрессиям. Ржачным, что после распада СССР у лжепатриотов сотня миллионов людей автоматически превратилась в предателей, так как нарушили лживую присягу. Наиболее полную информацию о разведчиках, предателях в кавычках, можно прочитать по следующей ссылке в приложении. Это похожий материал Александра Верховского. Список далеко не полный. Прочитайте комментарии людей к материалу. Там не найти таких известных личностей, как Калугин, не нашел Скрипаля и так далее. Проанализируем то, что имеем. Период 1945-2000 год. Только предатели-разведчики из СССР. Не будем учитывать еще много предателей из других стран социалистического концлагеря, среди которых были даже генералы. Не будем учитывать перебежчиков или завербованных из ученых, партийцев и так далее. Классификация разведчиков взята из этой ссылки. Сделаем небольшой статистический анализ изменников Родины
кавычках, само собой. Внешняя разведка 51 человек, военная разведка 34, госбезопасность 21. Итого за 55 лет было минимум 106 предателей. Получается минимум по 2 человека в год. Эту цифру можно смело удваивать. Некоторые предатели работали на НАТО годами или даже десятилетиями. Получается, разведка СССР была сплошь дырявая. Каждый перебежчик обладал бесценной информацией о стране. У ЦРУ США информации было просто море. Наверное, побольше, чем у Политбюро СССР. Надо учитывать, что любой перебежчик в США для получения гражданства обязан был выложить всю информацию. Разведчики – грамотные ребята, обладают всесторонней информацией о мире, поэтому первыми бегут из соцконцлагеря. Тем более, что у них полно таких возможностей за рубежом. Рассмотрим конкретный случай из Википедии. Случай самовербовки. Дмитрий Федорович Поляков, генерал-майор, ветеран войны, добровольно стал работать четверть века на США. По имеющейся в открытых источниках информации, за время сотрудничества передал ЦРУ информацию о 19 советских разведчиках-нелегалах, действующих в западных странах, о 150 иностранцах, сотрудничающих с разведслужбами СССР, в том числе командор Дитер Герхард, и о примерно 1500 действующих сотрудников разведслужб СССР. В сумме 25 ящиков секретных документов в период 61 по 86 год. Поляков не брал денег, засечь его было очень трудно, великолепный профессионал. Стал якобы предателем из-за жалких для СССР 400 баксов. Это цена спасения его заболевшего и умершего сына. Спасти могла только американская больничка. Многие на его месте поступили бы так же. Для сравнения, купить Эймса Олдриджа для СССР обошлось от 2 миллионов до 4 миллионов баксов. В советской армии генералы уже входили в правящую верхушку. Свой шикарный паёк, шикарная хаза, шикарная больничка и всякие другие привилегии. Пахали в основном полковники и подполковники. Это были самые работоспособные, квалифицированные, информированные люди в стране. Так из них перебежали или стали работать на врага минимум 28 человек. Многие звания не указаны в таблице перебежчиков. Получается примерно минимум 1 человек каждые 2 года. Может быть достаточно, чтобы нейтрализовать всю разведку СССР. Сразу отметим, что предатели были не только в СССР, но и в странах НАТО. Пока я раскопал 3 переметнувшихся разведчиков по Википедии. Джордж Блейк, офицер Ми-6, Олдридж Хейзен Эймс, работал 10 лет за деньги 24 миллиона баксов, предал 25 советских людей, агентов ЦРУ. Роберт Филипп Хансен, бухгалтер, агент ФБР, заработал типа $1 миллион баксов. Сами видите, какое может быть сравнение. В семье не без урода. 3 или может быть чуть больше в сравнении с тьмой советских разведчиков-перебежчиков. Далее сравним эффективность разведок с точки зрения предательства своих агентов. Итого, советские агенты-перебежчики из НАТО предали врагу 25 агентов. В СССР про Дмитрия Полякова уже писал: 19 плюс 150 раскрытых агентов и еще 1500 засвеченных сотрудников. Сергей Скрипаль, полковник, несколько десятков агентов. Олег Пеньковский, полковник, 600 агентов, из них 50 агентов из ГРУ. А тьма других более мелких перебежчиков из СССР наверняка выдала еще сотни агентов. Просто несопоставимые цифры полного провала разведки СССР. Получается, выброшены на ветер гигантские народные деньги. Надо еще отметить, что в каждой организации Советского Союза сидел чекист.
И, может быть, не один. Еще каждый член партии был обязан доносить. Еще секретные сотрудники завербованы. Все они выполняли также функции контрразведчика. Это опять гигантские деньги на ветер. Зачем американцам засылать агентов, если к ним и так прибегают толпы советских агентов? И, наконец, вишенка на торте. Пишет Григорьянц Сергей, советский диссидент, репрессирован во времена СССР, журналист. Из его материала современные записки. Именно так и появилось в военно-научном труде ГРУ, Главное разведуправление, военный потенциал США за 1975 год под редакцией начальника Генштаба маршала Куликова. Утверждение о том, что в американской танковой промышленности производство танков по мобилизационному плану должно осуществляться на 9 сборочных заводах, 3 из которых с суммарной мощностью 27 тысяч танков в год действуют, а 6 заводов, мощность 29 тысяч танков в год, находятся в резерве. А что оказалось на самом деле? В 1974 году остался всего один завод фирмы Бlau Нокс в городе из Чикаго, штат Индиана, способный выпускать немногим более 500 комплектов танковых корпусов и башен в год. Так даже после перехода на трехсменную рабочую неделю без выходных завод из Чикаго смог выпустить всего 512 комплектов корпусов и башен. Таким образом, ГРУ завысила реальные возможности кадровой промышленности США, едва способной в это время к выпуску 500 танков в год, примерно в 100 раз, то есть на 2 порядка. Аналогично, в десятки и более раз были завышены мобилизационные возможности военной промышленности США по производству других видов вооружения – самолетов, арт-орудий, боеприпасов и так далее. Столь же преувеличенными были оценки мощностей военно-промышленности Западной Европы. Это убожество совковой разведки вылилось в современное смешное убожество. Надо же так весело засветиться по всей Англии при попытке отравления Скрипаля. Засветиться вроде в Германии с квиточками от такси от штаб-квартиры ГРУ. Прикольные переводы на переворот в Черногории с обратным адресом той же штаб-квартиры. Жалкие многолетние попытки отравить Навального и других. Неужели трудно догадаться, что боевые отравляющие вещества не годятся для тайных операций? Невозможно дозу рассчитать и невозможно не оставить следов. Юмористы просто отдыхают. Не представляю, как можно так отчаянно деградировать. В общем, все как всегда. Гигантские народные деньги на ветер.